Так, ребятки, дождались мы зимы, и это так по прошлому видео немножко коснусь. Я вам покажу э, заряд аккумулятора в холодный момент на новых машинах, ну где блок коруя э, зарядом, и на нашей старенькой МВ-шке. Показания, смотрим. Вот сейчас я запускаю. На улице у нас минус 2, и какой у нас сейчас будет давать заряд машина? Видим, что зарядочка поднялась. Видим, что зарядка поднялась. 14. Чем будет холоднее, тем заряд будет увеличиваться. И сейчас мы к нашему идем. Пауза. И тут, смотрите, опелек. Смотрим аккумулятор после простой ночи. Он наш у нас подсевший, можно сказать. И вот сейчас я запущу. Первый запуск. Посмотрите, какой заряд. Вот винта. И что мы видим? Чуть почти у нас бедненький генератор 14,7 дает. Да вот, вот такой. Когда он немножко уже прогреется, все оно упадет где-то 14,4 и будет в этих пределах 14,4, 14,6. Но не ниже, чем 14. Ниже, чем 14 для наших моторов, для нашей системы инжекторного вакуума это горе. Поехали новое видео дальше. И, ребята, смотрите, у нас по машинке многие жалуются. Говорят, О, вот электрика, проблемное место. Ребята, тут электрика проще не бывает. Вот это наша моторная коса. Вот я всем рекомендую один раз ее снять, положить на стол. Вот это вот, вы поняли, пришла в ремонт. Привести в порядок, пропаять. Почему? Потому что некоторые вот проводки уже они старенькие и ломаются. Вот один раз снимите, пропаяйте все разъемчики, обработать очистителем контактов на блоке. Вот тут часто окисляется, тоже нужно все зачистить и то же самое обработать этим. Поставить на машинку, поставить это все на машину и забыть проблему на 20 лет. Кроме вас этого хорошо никто не сделает. Любой электрик вам сделает, отремонтирует один провод и все. А чтобы вот так комплексно один раз подойти, привести в порядок, поменять старые провода, которые пересохли, пропаять там, где скрутки. И все. И вы забыли эту проблему на 20 лет. Опять катайтесь, а Opel вас никогда не подведет. И наглядный пример. Я вам просто покажу машинку, какую взяли в ремонт. А проблемы везде одинаковые. Смотрим. Будемо це все розбирати і пропаювати, проводити порядок. Показання Ми відключилися до блоку Одна газового. Дві форсунки працюють Одні на бензині, дві на газу. Пош... Пошатай, Алексейович. Пошатали. Пошатали. Все почало працювати. Заробило. Заробило. Короче, проблема. Оцю всю жмут ми будемо розбирати. І тут все пропаювати, приводить порядок. Кого-то займаємося. Це добре, що воно зараз. Десь по кочкам проїхали, воно то на газ, то на бензин не може понять, як робити. Боже. Там дав роботу ж вступає, коли нагрівається моток. Ну, Відключили повністю газову. Будемо це все вбирати. Завтра займаємося. Погазующе. Це вже з паміними проводами. Короче, совсем по другому машинка заработала. Погазуй мені. А РХХ ты не підключив. Не, не покрупав. Надо попробувати леді на Ну, Добавим його завтра будемо паять. Що вона... там Тому. постояння. Ну все це будемо пропаивать. Ну, тут оторвано. Это все, что идет до газовой. Это такая проблема с косой до газовой. Так, по бронепроводам показываю. Тут была сборная солянка. Моя будет четырех, вот такой. И он в самой катушечке четырех. А у вас стояло вот такие. звичайний контакт, вони не... Коротше, странно, як вона взагалі, ця машина. Того вже поміняли вам, поставили штирочками. Все перепакували. Поставили, підв'язали, щоб не перетиралися отут. Зараз будемо запускати настраювати. Очередний пацієнт. Алексей, що ти скажеш? Що, як завжди? Проводку пропаять. порядок привести, провода, нулевички и машинка оживает. Все настроили, работа машинки на бензине. Так, а ну газок давай. На газ перешла. Сосуд все закрепили, пропаяли, порядок провели. А ну по газу, Алексей. шикарно ну а вот так машинка на газу после прогрева работает Сейчас перейдем на бензинчик. Сейчас. Газ отключили. Все на бензинчику на газу два раза нельзя пережить актерское пистолет такая штука давай. это эмоционально хорошо я уже снимаю давай ребята э, то вот обычную косу не покупаем потому что мы ее купим в таком же состоянии как наша приводим свою в порядочек вы видели на это уходит немного времени этот самый а разбираться там особо ничего такого нет страшного и ужасного ставим на машинку и в добрый путь пусть ваши машинки служат вам радует вас до новых встреч!